Здравствуйте. Прошу вас, проходите. Садитесь, пожалуйста. Слушаю вас. Доктор, у меня редкий случай. Аллергия. Аллергия на что? На работу. Ну, вот как идти на работу, ну, прямо все тело пятнами покрывается и все. Ну-ну. Ну, что ну? Аллергия. Ну, бывает же, там, человек понюхал цветок в обморок. Некоторым от цитрусов плохо на рынке. А есть люди, которым покажи много бумажных денег, они начинают задыхаться. Но аллергия. Ну, у каждого своя же. Я на деньги нормально. Мне сколько не дай я. А вот работать не могу. Ну, прямо всего начинает ломать. Последняя надежда на вас. А почему последняя? Так я у всех был, у врачей. Я же всех обошел. Прихожу к Глазняку, говорю, доктор, вот как работу увижу, ну, темно в глазах и все. А он говорит, тебе надо к терапевту. Никто ж ничего делать-то не хочет. Ну, вы у терапевта-то были? Ну, был я, похитрее сделал. Я, значит, все, что чувствую, написал. И даю ему, говорю, что это по признакам? Он читает, говорит, ну, по всем признакам это беременность. Я говорю, ну, как беременность? А он говорит, а что вы удивляетесь? У половины человечества это бывает. Я говорю, подожди, я из другой половины-то. Он говорит, иди ты, он говорит, к психиатру. Сходили? Был. Ну, значит, прихожу к нему, он сразу за молоток. Но видишь, я его опередить могу. Тогда он гипнозом говорит, спи мне, говорит. Ну, я сплю. Он говорит, спой. Я пою. Он говорит, пройди по потолку. Я прошел. Он говорит, работай. Ну, как мне затрясло всего. Он говорит, лечить тебя бесполезно. Он говорит, у тебя что-то вот в центральном мозгу, значит, отключено. Последняя надежда на вас. Все ясно. Раздевайтесь. До пояса? До пола. Ага. Это бюллетень? Диета. Какая диета? Ничего не есть. Ну, погоди. Первый раз слышу такую диету. Старинный рецепт. Народная мудрость. Кто не работает, тот... Да кончай. Что, не ест, что ли? Друзья, сумасшедший год. 3 дня я в этом городе. У меня такое ощущение, что здесь меня за кого-то принимают. Не знаю за кого, но не за меня. Оглядываются на улице, перешептываются, пальцами показывают. Я себя ощущаю каким-то Хлестаком. И я не могу понять, почему. Подоплеки не могу понять. Потому что вроде меня ведь никто не знает, но все время ощущение... У меня Что? Что? Что, не понял? Ну, вот этого мне не хватало. Вот этого, да. Ну, сдвиньтесь куда-нибудь. Ой, боже мой. Да. Здравствуйте. Я вас приветствую, да. Здравствуйте, я поздоровался. Ой. Это надолго история, по-моему. Давайте дальше куда-нибудь. Не маетесь? Да, вот я сейчас буду заниматься, как раз, вы извините, я занимаюсь. Занимаюсь. Ой. И каюсь я. Кто бы мог подумать? Заикаетесь, я уже понял. Вы понимаете? А я вот заниматься решил. А вы тут заикаться пришли. Загиб.
Какой загиб? Ну? Гипнотизироваться надо. Это Икания! Да. А я при чем? Не. Это что за новость? Ту школы для Ик! Да. А зачем вам школа? Вы прекрасно заикаетесь. Замолчите. Нет сил, замолчите. Замолчите. Я замолчите. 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 Обмолчал. Стоп. Дорогой, у меня сердцебиение началось. Стоп. Вы что, не понимаете, нет? Вы ошиблись номером. Вас дезориентировали. Это не моя профессия. Ну, хорошо, ладно. Если вы пришли, потеряли время. Ну, хорошо, давайте. Я, так сказать, Не надо. Не надо. Разились. Похоже. Вы знаете, я попробую вам, так сказать, самодеятельно помочь, но я попрошу, этот сеанс, да, пусть останется между нами, никому ни слова, ладно? Что? Хина. Какая хина? Хина. Хина-то тут при чем? Хина. Не то. Хинокогнито? Инкогнито, что ли? Милый, что же такие сложные слова все выбираете? Вам только мама выговаривать. Мама. Ой, Боже. Мама. Мы нету. Ну, понятно. И папа. И папы тоже нету. Папы тоже нету. Папы тоже нету, я сказал. Сирота. Сирота. Сирота, в одно скажите. Сирота. Сирота, ну. Сирота. Стрёмка есть. Стоп. Лечимся. Совет очень простой. Если вдруг захотите что-нибудь сказать, не говорите, а пойте. Вместо того, чтобы говорить, пойте. Понятно? Не, папа, уже пробуйте. Понятно, пойте. Не пойте, Паня. Папа, понятно. Вот. Выходит. Идите с Богом. Я понял Что? вас вполне. О. Есть вопрос к тому же, уж Хорошо. стихом или прозой петь уж мне. Здорово. Вот и все же уж бздум. Надо мягко очень, чтобы... Как вам угодно, это все равно. Хорошо? Музыку найти, Мягче. чтобы было Хорошо. всем Молодец. приятно. Пойте на любой мотив, понятно вам, Понятно. вздон. Идите и пойте. Нога. Не нога, а пойте. Надо бы лифт починить у нас, а поя песню пой. А если нельзя, то как раз сейчас поставить совсем другой. А то ведь пешком на 7-й этаж
поя песню пой. Нельзя ли побыстрее, лифтер дорогой? Попался мотив такой. Я люблю вас. Ну вот, твой, только без этого. Руку, руку. Пошел ты. Пошел я. И больше не входи, ведь это прямое наказание. Давай. Понятно вам, профессор, не будет больше стресса. Пойду и буду петь до заикания. Который раз лечу Москва-Одесса, опять не выпускают самолет. А вот прошла вся в синем стюардесса, как принцесса, надежная, как весь гражданский флот. Над Мурманском ни туч, ни облаков, и хоть сейчас лети до Ашхабада, открытый Киев, Харьков, Кишинев и Львов открыт, но мне туда не надо. Сказали мне, сегодня не надейся, не стоит уповать на небеса. И вот опять дают задержку рейса на Одессу, теперь обледенела полоса. А в Ленинграде с крыши потекло, и что мне не лететь до Ленинграда? В Тбилиси там все ясно, там тепло, там чай растет, но мне туда не надо. Я слышу, ростовчане вылетают, а мне в Одессу надо позарез. Но надо мне туда, куда 3 дня не принимают, и потому откладывают рейс. Мне надо, где сугробы намело, где завтра ожидают снегопада, а где-нибудь все ясно и светло. Там хорошо, но мне туда не надо. Отсюда не пускают, а туда не принимают. Несправедливо грустно мне, но вот нас на посадку скучно стюардесса приглашает, надежная, как весь гражданский флот. Открыли самый дальний уголок, в который не заманят и награды. Открыт закрытый порт Владивосток, Париж открыт, но мне туда не надо. Взлетим им, распогодится теперь, запреты снимут. Напрягся лайнер, слышен визг турбин. Сижу как на иголках, но вдруг опять не примут. Опять найдется множество причин. Мне надо, где метели и туман, где завтра ожидают снегопада. Открыли Лондон, Дели, Магадан. Открыли все, но мне туда не надо. Я прав, хоть плачь, хоть смейся, но опять задержка рейса, и нас обратно к прошлому ведет. Вся стройная, как ту, да стюардесса мисс Одесса, похожая на весь гражданский флот. Опять дают задержку до 8, и граждане покорно засыпают. Мне это надоело, черт возьми, и я лечу туда, где принимают. Мне это надоело, черт возьми, и я лечу туда, где принимают. Для меня это ночь вне закона. Я пишу по ночам больше тем. Я хватаюсь за диск телефона и набираю вечное 07. Девушка, здравствуйте, как вас звать? Дома. 72-я, жду, дыхание затая. Быть не может, повторите, я уверен, дома. А вот уже ответили. Ну, здравствуй, это я. Эта ночь для меня вне закона. Я не сплю, я кричу поскорей. Почему мне в кредит по талону предлагают любимых людей? Девушка, слушайте, 72-я, не могу дождаться, и часы мои стоят. К дьяволу все линии, я завтра улетаю.
А вот уже ответили. Ну, здравствуй, это я. Телефон для меня как икона. Телефонная книга триптих. Стала телефонистка Мадонной. Расстояние на миг сократи. Девушка, милая, я прошу, продлите. Вы теперь, как ангел, не сходите с алтаря. Самое главное, впереди поймите. Вот уже ответили. Ну, здравствуй, это я. Что опять повреждения на трассе? Что реле там с ячейкой шалят? Все равно буду ждать, я согласен. Начинать каждый вечер с нуля. 07. Здравствуйте, повторите снова. Не могу дождаться, жду дыханья затая. Да меня, конечно, я, да я, конечно, дома. Вызываю, отвечайте, здравствуй, это я. Наверное, я погиб, глаза закрою, вижу. Наверное, я погиб, робею, а потом куда мне до нее? Она была в Париже, и я вчера узнал не только в нем одном. Какие песни пел я ей про север дальний. Я думал, вот чуть-чуть, и будем мы на «ты». Но я напрасно пел о полосе нейтральной. Ей глубоко плевать, какие там цветы. Я спел тогда еще, я думал, это ближе. Про юг и про того, кто раньше с нею был. Но что ей до меня? Она была в Париже, и сам Марсель Марсо ей что-то говорил. Я бросил свой завод, хоть в общем был не вправе. Засел за словари, на совесть и на страх. Но что ей до того? Она уже в Варшаве, мы снова говорим на разных языках. Приедет, я скажу по-польски: прошу, пани, прими таким, как есть. Не буду больше петь, но что ей до того? Она уже в Иране, я понял, мне за ней, конечно, не успеть. Ведь она сегодня здесь, а завтра будет в Осло. Да я попал в просак, да я попал в беду. Кто раньше с нею был, и тот, кто будет после, пусть пробуют они, я лучше пережду. Кто раньше с нею был, и тот, кто будет после, пусть пробуют они, я лучше пережду. Свое и белье, и жилье. Ну а я ангажирую угол у тети. Для нее все свободное время мое. На нее я гляжу из окна, что напротив. У нее каждый вечер не гасить окно. И вчера мне лифтер рассказал за болванки, что у нее два знакомых артиста кино и один популярный артист из Таганки. И пока у меня в ихнем шаге рука, про нее я узнал очень много нюансов. У нее старший брат футболиста Спартака, отец референт в Министерстве финансов. Я скажу, что
что всегда на футбол и хожу, на «Спартак», и слова восхищения о брате я скажу, что с министром финансов дружу, и что сам, как любитель, играю в МХАТи. У нее на окошке герань. У нее занавески в разводах. А у меня на окне ни хера. Только пыль, только пыль, только пыль, только толстая пыль на комода. Ну ничего, я куплю лотерейный билет, и тогда мне останется ждать и так недолго. И хотя справедливости в мире и нет, по нему обязательно выиграю. В тот вечер я не пил, не пел, я на нее вовсю глядел, как смотрят дети, как смотрят дети. Но тот, кто раньше с нею был, сказал мне, чтоб я уходил, сказал мне, чтоб я уходил, что мне не светит. Но тот, кто раньше с нею был, сказал мне, чтоб я уходил, сказал мне, чтоб я уходил, что мне не светит. И тот, кто раньше с нею был, он мне грубил, он мне грозил, а я все помню. Я был не пьяный, когда ж я уходить решил. Она сказала, не спеши, она сказала, не спеши, ведь слишком рано. Когда ж я уходить решил, она сказала, не спеши, она сказала, не спеши, ведь слишком рано. Но тот, кто раньше с нею был, меня, как видно, не забыл. И как-то в осень, иду с дружком, гляжу, стоят. Они стояли молча в ряд, они стояли молча в ряд, их было 8. Иду с дружком, гляжу, стоят. Они стояли молча в ряд, они стояли молча в ряд, их было 8. Со мною нож, решил я, что ж, меня так просто не возьмешь. Держитесь, гады, к чему за даром пропадать? Ударил первым я тогда, так было надо. К чему за даром пропадать? Ударил первым я тогда, так было надо. Но тот, кто раньше с нею был, он эту кашу заварил вполне серьезно. Мне кто-то на плечи повис, Валюха крикнул, берегись! Но было поздно. Мне кто-то на плечи повис, Валюха крикнул, берегись! Но было поздно. За 8 бед один ответ. В тюрьме есть тоже лазарет. Я там валялся, врач резал вдоль и поперек. Он мне сказал, держись, браток. И я держался. Врач резал вдоль и поперек. Он мне сказал, держись, браток. И я держался. Разлука мигом пронеслась. Она меня не дождалась, но я прощаю, ее, как водится, простил. Того, кто раньше с нею был, не извиняю. Ее, конечно, я простил. Того, что раньше с нею был, я повстречаю.
мне судьба. Мне судьба до последней черты, до креста, спорить до хрипоты, а за ней немота. Убеждать и доказывать с пеной у рта, что не то это вовсе, не тот и не та, что лобазники врут про ошибки Христа, что пока еще в грунт не влежала сплета. 300 лет под татарами, жизнь еще та, маята 300-летняя и нищета. Но под властью татар жил Иван Калита, и уж был не один, кто один против 100. От намерений добрых и бунтов чета, пугачевщина, кровь и опять нищета. Пусть не в раз, пусть сперва не поймут ни черта, повторю даже в образе злого шута, что но не стоит предмет, да и тема не та. Суета всех сует, все равно суета. Суета всех сует, все равно суета. Только чашу избить, не успеть на бегу, даже если разбить, все равно не могу. Или выплеснуть в наглую рожу врагу, не ломаюсь, не лгу, все равно не могу. На вертящемся гладком и скользком кругу равновесие держу, изгибаюсь в дугу. Что же с чашею делать? Разбить не могу. Потерплю и достойного подстерегу. Передам, и не надо держаться в кругу, и в кромешную тьму, и в неясную ску. Другу, передоверивши чашу, сбегу. Смог ли он ее выпить, узнать не смогу. Я с сошедшими с круга пасусь на лугу. Я чаши не выпитой здесь не гугу, никому не скажу, при себе сберегу, а сказать и затопчут меня на лугу. Я до работы, ребята, за вас хлопочу. Может, кто-то когда-то поставит свечу мне за голый мой нерв, на котором кричу, и веселый манер, на котором шучу. Даже если сулят золотую парчу или порчу грозят, напустить не хочу. На ослабленном нерве я не зазвучу, я уж свой подтяну, подновлю, подвинчу. Лучше я загуляю, забью, заторчу. Все, что ночью кропаю, в чаду растопчу. Лучше голову песни своей откручу, но не буду скользить, словно пыль получу. Если все-таки чашу испить мне судьба, если музыка с песней не слишком груба, если вдруг докажу, даже с пеной у рта, я умру и скажу, что не все суета. Шоферская песня. Я вышел ростом и лицом, спасибо матери с отцом. С людьми в ладу не понукал, не помыкал, спины не гнул, прямым ходил, и в ус не дулышил, как жил, и голове своей руками помогал. Но был донос и был навет, кругом 500 и наших нет. Был кабинет с табличкой «Время уважай». Там прямо без соли едят, там штемпель ставят наугад, кладут в конверт и посылают заможать. Потом зачет, потом домой, 7 годами за спиной. Висят года на мне не бросить, не продать. Но на начальника попал, который бойко вербовал, и за Урал машины стал перегонять. Дорога, а в дороге масс, который по уши увяз. В кабине тьма, напарник 3-й час молчит. Хоть бы кричал, аж зло берет, назад 500, вперед 500, а он зубами танец с саблями стучит. Хоть бы кричал, аж зло берет, назад 500, вперед 500, а он зубами танец с саблями стучит. Мы
оба знали про маршрут, что этот МАЗ на стройках ждут. А наше дело — сел, поехал, ночь, полночь. Ну надо ж так, под Новый год, назад 500, вперед 500, сигналим зря, пурга и некому помочь. Глуши мотор, он говорит, пусть этот МАЗ огнем горит. Мол, видишь сам, тут больше нечего ловить. Мол, видишь сам, кругом 500, и к ночи точно занесет, так заровняет, что не надо хоронить. Я отвечаю, не конюч, а он за гаечный за ключ. И волком смотрит, он вообще бывает крут. А что ему, кругом 500, и кто кого переживет, тот и докажет, кто был прав, когда припрут. Он был мне больше, чем родня, он ел с ладони у меня, а тут глядит в глаза и холод на спине. А что ему, кругом 500, и кто там после разберет, что он забыл, кто я ему и кто он мне. И он ушел куда-то в бок, я отпустил, а сам прилег. Мне снился сон про наш веселый оборот, что будто вновь кругом 500, ищу я выход из ворот, но нет его, есть только вход, и то не тот. Конец простой, пришел тягач, и там был трос, и там был врач, и МАЗ попал, куда положено ему. И он пришел, трясется весь, а там опять далекий рейс. Я зла не помню, я опять его возьму. И он пришел, трясется весь, а там опять далекий рейс. Я зла не помню, я опять его возьму. Песня автомобилиста. Ее надо слушать после «Жигулей». Отбрось прочь свой деревянный посох, упав на снег и полежав ничком, я встал и сел в погибель на колесах, презрев передвижение пешком. Я не предполагал играть судьбою, не собирался спирт в огонь подлить. Я просто этой быстрою ездою намеревался жизнь себе продлить. Подошвами своих спортивных чешек топтал я прежде тропы и полы, и был неуязвим я для насмешек, и был недосягаем для хулы. Но я в другие перешел разряды, меня не примут в общую кадриль. Я еду, я ловлю косые взгляды и на меня, и на автомобиль. Прервав общение и рукопожатие, отворотилась прочь моя среда. Но кончилось глухое неприятие, и началась открытая вражда. Я в мир вкатился, чуждый нам по духу, все правила движения поправ. Орудовцы мне робко жали руку, вручая 2 квитанции на штраф. Я во вражду включился постепенно, я утром зрел плоды ночных атак. Морским узлом завязана антенна, то был намек, с тобою будет так. Прокравшись огородами, полями, вонзали шило в шины, как кинжал. Я ж отбивался целый день рублями и не сдавался, и в боях мужал. Безлунными ночами я нередко противников в засаде поджидал, но у него поставлена разведка, и он в засаду мне не попадал. И вот как языка бесшумно сняли передний мост и унесли во тьму. Передний мост, казалось бы, детали, но без него и задний ни к чему. Я доставал мосты, рули, колеса, не за глаза красивые, за мзду.
но понял я, не одолеть колосса. Назад, пока машина на ходу, назад к моим нетленным пешеходам. Пусти назад, о, отворись, сезам. Назад в метро, к подземным переходам. Назад руль влево и по тормозам. Восстану я из праха вновь обыден и улыбнусь, выплевывая пыль. Теперь народом я не ненавидим за то, что у меня автомобиль. Слаб и уязвим, дрожал всем существом своим, кровоточил своим больным истерзанным нутром. И словно в пошлом бугури огромный лоб возник в двери и озарился изнутри здоровым недобром. Но властно дернулась рука лежать лицом к стене, и вот мне стали мять бока на липком топчине. А самый главный сел за стол, вздохнул, осатанело, и что-то на меня завел, похожее на дело, и что-то на меня завел, похожее на дело. Вот в пальцах цепких и худых смешно задергался кадык, нажали в пах, потом подых на печень бедолагу. Когда добили под ребро, как ёкало мое нутро, и кровью харкало перо в невинную бумагу. В полубреду, в полупылу разделся до нога, в углу готовила иглу не старая корга, и от корней волос до пят по телу ужас плелся. А вдруг уколом усыпят, чтоб сонный раскололся, а вдруг уколом усыпят, чтоб сонный раскололся. Он, потрудясь над животом, сдавил мне череп, а потом предплечье мне стянул жгутом и кровь ток прервал. Я было взвизгнул, но замолк, сухие губы на замок, а он кряхтел, кривился, мог, писал и ликовал. Он в раж вошел, знакомый раж, но я как заору: чего строчишь, а ну покажь секретную муру. Подручный бывший психопат вязал мои запястья, тускнели, выложившись в ряд орудия пристрастия, тускнели, выложившись в ряд орудий пристрастия. Я тертый, битый нравом крут, могу в разнос, могу в раскрут, но тут смирят, но тут уймут, я никну и скучаю. Лежу я голый, как сокол, а главный шмык да шмык за стол, все что-то пишет в протокол, хоть я не отвечаю. Нет, надо силы поберечь, а то уже устал, ведь скоро пятки станут сжечь, чтоб я захохотал. Держусь на нерве, на чеку, но чувствую отвратно, мне в горло всунули кишку. Я выплюнул обратно, мне в горло всунули кишку. Я выплюнул обратно. Взят диски, я в клещи взят, по мне елозят, ягозят, все вызнать, выведать хотят, все пробуют на ощупь. Тут не пройдут и 5 минут, как душу вынут и замнут, все испоганят и зарвут, ужмут и прополощут. Дыши, дыши поглубже ртом, да выдохни, умрешь. У вас тут выдохни, потом навряд ли вздохнешь. Во весь свой пересохший рот я скалюсь, ну порядки. У вас, ребятки, не пройдет играть со мною в прятки, со мною номер не пройдет, товарищи ребятки. Убрали свет и дали газ, доска какая-то зажглась, и гноем прызнула из глаз, и булькнула трахея, а он свирел, входил в экстаз. Приволокли зачем-то таз, я видел это как-то раз, фильм в качестве трофея. Ко мне заходят со спины и делают укол: колите, сукины сыны, но дайте протокол. Я даже на колени встал, я к тазу лбом прижался и требовал и угрожал, молил и унижался. Я требовал и угрожал, молил и унижался. Но туши затянули жгут, вон вижу я спиртовку жгут, все рыжую чертовку ждут с волосяным кнутом. Где тут свое возьмут, а я гадаю, старый шут, когда же раскаленный пруд, сейчас или потом. Шабаш калился и лысел, подлился горячо, раздался звон, и ворон сел на белое плечо, и ворон крикнул nevermore. Проворен он и прыток, напоминает прямо в морг, выходит зал для пыток, напоминает прямо в морг, выходит зал для пыток. Хотя для них я глуп и прост, но слабо поднимаю хвост. Эй, за пристрастный ваш допрос придется отвечать. Вы, как вас там по именам, вернулись к старым временам, но протокол допроса нам обязаны давать. И
я через плечо кашу на писанину ту. Я это вам не подпишу, покуда не прочту. Мне чья-то желтая спина ответила бесстрастно: а ваша подпись не нужна, нам без нее все ясно. А ваша подпись не нужна, нам без нее все ясно. Сестренка милая, не трусь, я не смолчу, я не утрусь. От протокола добрусь при встрече с адвокатом. Я ничего им не сказал, ни на кого не показал. Скажите всем, кого я знал, я им остался братом. Он молвил, подведя черту: читай, малый, остынь. Я впился в писанину ту, а там одна латынь. В глазах круги, в мозгу нули, проклятый страх исчезни. Они же просто завели историю болезней. Они же просто завели историю болезней. Вторая часть. Диагноз. На стене висели в рамках бородатые мужчины, все в очочках на цепочках, по-народному в пенсне. Все они открыли что-то, все придумали вакцины, так что если я не умер, это все по их вине. Мне сказали, вы больны, меня заколотило и сердечное светило усмехнулось со стены. Здесь не камера, палата, здесь не нара, скамья, не подследственные ребята, а исследуемый я. И хотя я весь в недугах, мне не страшно почему-то подмахнуть, давай не глядя, медицинский протокол. Мне приятен Склифосовский, основатель института. Мне знаком товарищ Боткин, он желтуху изобрел. В положении моем лишь чудак права качает. Доктор, если осерчает, так упрячет желтый дом. Все зависит в доме оном от тебя, от самого. Хочешь, можешь стать буденным, хочешь лошадью его. У меня мозги заразу не заходит, верьте слову. Задаю вопрос намеком, то есть лезу на скандал. Если б Кащенко, к примеру, лег лечиться к Пирогову, Пирогов бы без причины резать Кащенку не стал. Доктор мой не лыком шит, он хитер и осторожен, да вы правы, но возможен ход обратный, говорит. Вот палата на 5 коек, вот профессор входит в дверь, тычет пальцем параноик, и пойди его проверь. Хорошо, что у вас светило, всех повесили на стенку. Я за вами, дорогие, как за каменной стеной. На Вишневского надеюсь, уповаю на Бурденку. Подтвердят, что не душевно, а духовно я больной. Рот мой крепкий весь в меня, правда, прадед был незрячий. Крестный мой белогорячий, но ведь крестный не родня. Доктор, мы здесь с глазу на глаз, зря мусолим чепуху. Что мне будет за диагноз? Отвечай как на духу. И врачи, и санитары, и светила все смутились. Законные светила закатилось за спиной. И очечки на цепочке как бы влагой замутились. У отца желтухи щечки вдруг покрылись белизной. И нависло острие, в страхе съежилась бумага. Доктор действовал во благо, жалко, благо не мое. Но не лист, перо стальное, грудь пронзила как стилет. Мой диагноз паранойя, это значит пара лет. Это значит пара лет, это значит пара лет. Гербарий. Лихие пролетарии, закушав водку килечкой, спешат в свои подполья налаживать борьбу. А я лежу в гербарии, к доске пришпилен шпилечкой, и пальцами до боли я по дереву скребу. Корячусь я на гвоздики, но не меняю позы. Кругом жуки-навозники и мелкие стрекозы. По детству мне знакомые, ловил я их, копал, давил, но в насекомые я сам теперь попал. Под всеми экспонатами эмалевые планочки, все строго по-научному указан глаз и вид. Я с этими ребятами лежал в стеклянной баночке. Дрались мы, это к лучшему, узнал, кто ядовит. И я представляю мысленно себя в большой постели, но подо мной написано «невиданный доселе». Я гомо был читающий, я
я сапиенсом был, мой класс млекопитающий, а ведь уже забыл. В лицо ль мне дуло в спину ли, в ушлаге или в робе я тянулся кровью крашеной, как звали к шалашу, и на тебе задвинули в наглядные пособия. Я злой и ошарашенный на стеночке вешу, оформлен как на выданье, стыжусь как ученица. Жужжат шмели солидные, что надо подчиниться, а бабочки хихикают на странный экспонат. Сороконожки хмыкают и куколки язвят. Ко мне гурьбою движутся мои собратья прежние, двуногие, разумные, глядивым. Два пишут, три в уме, они пропишут и жицу. Глаза у них не нежные, один брезгливо ткнул в меня и вывел резюме. И так с ним не налажены контакты и не ждем их. Вот потому он, граждане, лежит у насекомых, мышление в нем не развито и вечно с ним чепе. А здесь он может разве что вертеться на пупе. Берут они, не круто ли, меня нашли не вопли. Ошибка эта глупая, увидится изъян. Накажут тех, кто спутали, заставят, чтоб откнопили, и попаду в подгруппу я хотя бы обезьян. Нет, не ошибка, акция свершилась надо мною, чтобы начал присмыкаться я вниз пузом вверх спиною. Вот и лежу, как высланный, разыгранный в ничью, намеренно причисленный к ползучему жучью. Червяк со мной не кланится, а оводы со слепнями питают отвращение к навозной голубе. Чванливое созданица довольствуются сплетнями, а мне нужны общения с подобными себе. Пригрел сверчка дистрофика, блоха сболтнула гнида, и глядь, два тертых клопика из третьего подвида. Сверчок полузадушенный, полсилы свиристел, но за покой нарушенный на два хвосточка сел. А может, все провертится и соусом приправится? В конце концов, ведь дозочки неплохо говорят. Все слюбится да стерпится, мне даже стали нравиться молоденькая осочка и кокон шелкопряд. Да, мне приятно с осами, от них не пахнет псиной. Среди них бывают особи из стали и осиной. И, кстати, вдруг из коконов родится что-нибудь такое, что из локонов и что имеет грудь. Паук на мозг мой зарится, клопы кишат, нет роздыха, невестой хороводится красивая оса. Пусть что-нибудь заварится, а там хоть на 3 гвоздика, а с 3 гвоздей, как водится, дорога в небеса. В мозгу моем нахмуренном страх льется по морщинам. Мне будет шершень Шурином, а что мне будет сыном? Я не желаю, право же, чтоб трутень был мне тесть. Пора уже напрячься и воскресть. Когда в живых настыкали, булавочками колкими махали пчелы крыльями, пищали муравьи, мы вместе горе мыкали, все проткнуты иголками. Забудем же, кем были мы, товарищи мои, заносчивый немного я, но в горле горечь комом. Поймите, я двуногая попала к насекомым, но кто спасет нас, выручит, кто снимет нас с доски? Со мною прочь со шпилечек, сограждане жуки. Как всегда в истории мы разом спины выгнули, хотёсы и гундосили, но кто силен, тот прав. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали и паучишек сбросили за старый книжный шкаф. Скандал потом уляжется, зато у нас все дома и поживают, кажется, уже не насекомо. А я тешусь ванночкой, без всяких там обид. Жаль, над моею планочкой другой уже прибит. Другой уже прибит, другой уже прибит.
пошагать по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Па-па-пара, па-па-пара, Веропёлочка.
Ну-ка давайте асфальт. Асфальт. Про речку Вачу. Под собою ног не чую, и качается земля. Третий месяц я бичую, так как списано подчистую с китобоя корабля. Но так как я бичую, беспартийный не еврей, я на лестницах ночую, где тепло от батарей. И это же живи и грейся, хрен вам пуля и петля. Пью, бывает, хоть залейся, кореша приходят с рейса и гуляют от рубля. Рубь не деньги, рубь бумажка, экономить тяжкий грех. Ах, душа моя теленяшка, в 40 полос 7 прорех. Но послал Господь удачу, заработал свечку он. Увидав, как горько плачу, он сказал: валяй на вачу, торопись, пока сезон. Что такое это вача? Разузнал я у бича. Он на вачу ехал плача, возвращался хохоча. Вача — это речка с мелью во глубине сибирских руд. Вача — это дом с постелью, там стараются артелью. Много золота берут, как вербованные шачу. Ни ханыжу, ни торчу, взял билет, лечу на вачу. Прилечу, похохочу. Нету золота богаче, люди знают, им видней. В общем, так или иначе, заработал я на ваче 117 трудодней. Подсчитали, отобрали за еду туда-сюда, но 4000 дали под расчет, вот это да. Рассовал я их в карманы, где и рупий не ночевал, и уехал в жаркие страны, где конфеты, рестораны, позабыть, как бичевал. Выпью там такая чача за советчика бича. Я на вачу ехал плача, возвращаюсь хохоча. Проводник в преддверии пьянки извертелся на пупе. Тоже и официантки, а на первом полустанке села женщина в купе. Может, вам она как кляча, мне так просто в самый раз. Я на вачу ехал плача, возвращаюсь веселясь. Туда-сюда трали-вали, как узнала про рубли. Слово по слову Вали, деньги по столу шныряли, звали вместе и сошли. С нею вышла незадача, я и это залечу. Я на вачу ехал плача, возвращаюсь хохочу. Суток 6 как просквозило море, вот оно стоит. У меня, что было, сплыло, проводник воротит рыло и за водкой не бежит. Рубь последний в Сочи трачу, телеграмму накатал. Шлите денег, отбатрачу, я их все прохохотал. Где вы, рассыпные? Хоть ругайся, хоть кричи. Снова ваш я, дорогие, магаданские родные, незабвенные бичи. Мимо носа носит чачу, мимо рота алычу. Я на вачу еду, плачу, над собою хохочу. Где они там, ваши нервы надоели? Канавы по бокам не слабые. Называлась песня «Летела жизнь». Я сам с Ростова, я вообще подкидыш. Я мог бы быть с каких угодно мест. И если ты, мой бог, меня не выдашь, тогда моя свинья меня не съест. Живу везде,
Сейчас, к примеру, в Туле живу и не считаю ни потерь, ни барышей. И с детства помню детский дом в ауле. В республике чечено-ингушей они нам детских душ не загубили. Делили с нами пищу и судьбу. Летела жизнь в плохом автомобиле и вылетала с выхлопом в трубу. Я сам не знал, кого я воспитаюсь. Любил друзей, гостей и анашу. Теперь чуть что чего за нож хватаюсь, которого по счастью не ношу. Как сбитый куст я по ветру волокся, питался при дороге, помня слона и добро. Я хорошо усвоил чувство локтя, который мне совали под ребро. Бывал я там, где и другие были, все те, с кем резал пополам судьбу. Летела жизнь в плохом автомобиле и вылетала с выхлопом в трубу. Нас закаляли в климате морозном, нет никому ни в чем отказа там. Так что чечены, жившие при Грозном, намылились с Кавказа в Казахстан, а там Сибирь, лафа для бродобреев, скопление народов и нестриженных печей, где место есть для зэков, для евреев и недоистребленных басмачей. В Анадыре, что надо, мы намыли, нам там ломы ломали на горбу. Летела жизнь в плохом автомобиле и вылетала с выхлопом в трубу. Мы пили все, включая политуру, и лак и клей, стараясь не взболтнуть. Мы спиртом обманули пулю дуру, так что ли умных нам не обмануть. Пью водку под орехи для потехи, коньяк под плов с узбеками по-ихнему пила. В Норильске, например, в горячем цехе мы пробовали пить стальной расплав. Мы дыры в деснах золотом забили, состарюсь выну, денег на скребу. Летела жизнь в плохом автомобиле и вылетала с выхлопом в трубу. Какие песни пели мы в ауле, как прыгали по скалам нагишом, пока меня с пути не завернули. Писался я чечено-ингушом. Одним досталась рана наживая, другим дела другие, но третьим третья треть. Сибирь, Сибирь, держава бичевая, где есть где жить и есть где помереть. Я был кудряв, но кудри истребили, 7 пядей из залысины во лбу. Летела жизнь в плохом автомобиле и вылетала с выхлопом в трубу. Воспоминания только потревожие, всегда одно на помощь караул. Вот бьют чеченов немцы из Поволжья, а место битвы город Барнаул. Когда дошло почти до самосуда, я встал горой за горцем, чье-то горло теребя. Те и другие были не отсюда, но воевали словно у себя. А тех, кто нас на подвиги подбили, давно лежат и корчат, свезли туда в автомобиле. А самый главный вылетел в трубу, а самый главный вылетел в трубу, а самый главный вылетел в трубу. Сон мне желтые огни, и хриплю во сне я по времени, утро мудренее, но и утром все не так, нет того веселья. Или куришь натощак, или пьешь с похмелья, да и что ты, да еще раз, да еще много-много
много-много раз. Да еще раз. Или пьешь с похмелья в кабаках зеленый штоф и белые салфетки, рай для нищих и шутов. Мне ж как птицы в клетке, в церкви смрад и полумрак, дьяки курят ладан, нет, и в церкви все не так. Все не так, как надо. Эх, раз, да что ты, да еще раз, да что ты, да еще много раз, ха, да еще раз. Все не так, как надо. Я на гору в попыхах, чтоб чего не вышло, а на горе стоит ольха, а под горою вишня. Хоть бы склон увидеть плющом, мне бы то отрада, хоть бы что-нибудь еще. Все не так, как надо. Эй, храп, да еще раз, да еще много раз. Да еще раз. Все не так, как надо. Я по полю вдоль реки. Света тьма, нет Бога, а в чистом поле васильки. И дальняя дорога. Вдоль дороги лес густой с бабами-ягами. А в конце дороги той плаха с топорами. Эх, что ты, да еще раз, да еще много раз, да еще раз. Плаха с топорами, где-то кони пляшут в такт, нехотя и плавно. Вдоль дороги все не так, а в конце подавно и не церковь, и не кабак, ничего не свято. Нет, ребята, все не так, ребята. Эй, храд, что ты, да еще раз, да еще много раз, да еще раз. Все не так, ребята. Сказал себе я, брось писать, но руки сами просятся. Ох, мама моя родная, друзья любимые, лежу в палате, косятся. Не сплю, боюсь наброситься, ведь рядом психи тихие, неизлечимые. Бывают психи разные, не буйные, но грязные. Их лечат, морят холодом, их санитары бьют. И вот что удивительно, все ходят без смирительных, и то, что мне приносится, все психи эти жрут. Куда там Достоевскому с записками известными? Увидел бы покойничка, бьют, обверил бы. И рассказать бы Гоголю про нашу жизнь убогую. Ей-богу, этот Гоголь бы нам не поверил бы. Вот эта мука, плюй на них, они ж ведь, суки, буйные, все норовят меня лизнуть, ей-богу, нету сил. Вчера в палате номер 7 один свихнулся не совсем, кричал: даешь Америку, и санитаров бил. Я сплю, но чувствую уже, хожу по лезвию ножей, забыл алфавит падеже, запомнил проль только 2. И я прошу моих друзья, чтоб кто бы их бы не был, я забыть его, ему, меня, отцу дала. Я сейчас спою для вас песню. И вкусы, и запросы мои странные. Я их
экзотичен, мягко говоря. Могу одновременно грызть стаканы и Шиллера читать без словаря. Во мне два полюса планеты, два разных человека, два врага. Когда один стремится на балеты, другой стремится прямо на бега. Когда один стремится на балеты, другой стремится прямо на бега. И я борюсь, давлю в себе мерзавца. Участь беспокойная моя. Боюсь ошибки, может оказаться, что я давлю не то второе я. Когда в душе я раскрываю гранки на тех местах, где искренность сама, тогда мне в долг дают официантки, и женщины ласкают задарма. Но вот летят к чертям все идеалы. Но вот я груб, я нетерпим и зол. Но вот сижу и тупо ем бокалы, забрасывая Шиллера под стол. А суд идет, весь зал мне смотрит в спину. И прокурор, и гражданин-судья. Поверьте мне, не я разбил витрину, а подлое мое второе я. И я прошу вас, строго не судите, лишь дайте срок, но не давайте срок. Я буду посещать суды как зритель и в тюрьмы заходить на огонек. Я клянусь вам искренне, публично, старания свои утрою я и поборю раздвоенную личность. И не мое второе я. Я больше не намерен пить витрины и лица граждан, так и запиши. Я воссоединю две половины моей больной раздвоенной души. Искореню, похороню, зарою, очищусь, ничего не скрою я. Мне чуждо это мое второе. Нет, это не мое второе я. Мне чуждо это мое второе. Нет, это не мое второе я. Я был здоров, как бык, здоров, как два быка. Любому встречному в час пик я мог намять бока. Идешь, бывало, и поешь, общаешься с людьми, и вдруг на стол тебя под нож допелся, черт возьми. Не огорчайтесь, милый друг. Врач стал чуть-чуть любезней. Почти у всех людей вокруг история болезнь. Вдруг словно канули во мрак портреты и врачи. Жар от меня струился, как от доменной печи. Я злую ловкость ощутил, пошел как на таран, и доктор еле защитил рентгеновские экраны. Горлом кровь и не уймешь. Залью хоть всю Россию, и крик на стол его под нож. Наркоз, анестезию. Мне обложили шею льдом, спешат рубаху рвуть. Я ухмыляюсь красным ртом, как на манеже шут. Я сам кричу себе: трави! И напрягаю грудь, в твоей запекшейся крови увязнет кто-нибудь. Я б мог когда бы, не глаз да глаз, всю землю окровавить. Жаль, что успели медный таз и вовремя подставить. Уже я свой не слышу крик, не узнаю сестру. Вот сладкий газ в меня проник, как водка по утру. Цветастый саван скрыл из залы лица докторов, и я им все же доказал, что умственно здоров. Слабею, дергаюсь и вновь
травлю, но иглы вводят и льют искусственную кровь, а горлом не выходит. Хирург пока не взял наркоз, ты голову нагни. Я важных слов не произнес, послушай, вот они. Срезайте с Богом помолясь, тем более бойчей, что эти строки не про вас, а про других врачей. Я лег на сгибе бытия, на пол дороги к бездне, и вся история моя, история болезни. Сам первый человек хандрил, он только это скрыл. Да и Создатель болен был, когда наш мир творил. Адам же Еве яду дал, принес в кармане ей, и искуситель змей страдал гигантоманией. Вы огорчаться не должны, для вас покой полезней, ведь вся история страны — история болезней. Все человечество давно хронически больно, со дня творения оно болеть обречено. Сам первый человек хандрил, он только это скрыл. Да и Создатель болен был, когда наш мир творил. У человечества всего то колики, то рези, и вся история его — история болезни. Живет больное все быстрее, все злей и бесполезней, и наслаждается своей историей болезни. Едешь ли в поезде, в автомобиле, или гуляешь, хлебнувший винца, при современном машинном обилии трудно по жизни пройти до конца. Вот вам авария в Замоскворечье, трое везли хоронить одного. Все и шофер получили увечья, только который в гробу ничего. Все и шофер получили увечья, только который в гробу ничего. Бабы по найму рыдали сквозь зубы, дьякон и тот верхней ноты не брал, громко фальшивили медные трубы, только который в гробу не соврал. Бывший начальник и тайный разбойник в лоб лобызал и брезгливо плевал. Все приложились, и только покойник так никого и не поцеловал. Все приложились, и только покойник так никого и не поцеловал. Но грянул гром, ничего не попишешь. Силам природы на речи плевать. Все разбежались под плиты и крыши, только покойник не стал убегать. Что ему дождь? От него не убудет. Вот у живущих закалка не та. Ну, а покойники, бывшие люди, смелые люди, и нам не чета. Как не спеши, тебя опережает клейкий ярлык, как отметка на лбу, а ничего тебе не угрожает, только когда ты в дубовом гробу. Можно в отдельной, а можно и в общей. Мертвых квартирный вопрос не берет. Ох, молодец, этот самый усопший не испугается и не соврет. В
В царстве теней, в этом обществе строгом, масса опасностей, бездна тревог, как и у нас. Все мы ходим под Богом, только которым в гробу ничего. Ловко, надежно работают бойни, все, кому надо, всегда в тренаже. Значит, в потенции каждый покойник, за исключением тех, кто уже. Слышу кругом, он покойников славит. Нет, я в обиде на нашу судьбу. Всех нас когда-нибудь кто-то задавит, за исключением тех, кто в гробу. Всех нас когда-нибудь кто-то задавит, за исключением тех, кто в гробу. Средь оплывших свечей вечерних молитв, средь военных трофеев и мирных костров,
жили книжные дети, не знавшие бит, изнывая от мелких своих катастроф. Детям вечно досаден их возраст и быт, и дрались мы досаден до смертных обид. Но одежды латали нам матери в срок, мы же книги глотали, пьянея от строк. Липли волосы нам на вспотевшие лбы, и сосала под ложечкой сладко от фраз, и кружил наши головы запах борьбы, со страниц пожелтевших слетая на нас. И пытались постичь мы, не знавшие войн, за воинственный клич, принимавшие в бой тайну слова приказ, назначение границ, смысл атаки и лязг боевых колесниц. А в кипящих котлах прежних войн и смут столько пищи для маленьких наших мозгов. Мы на роли предателей, трусов и ут в детских играх своих назначали врагов, и злодея следам не давали остыть, и прекраснейших дам обещали любить, и друзей успокоив, и ближних любя, мы на роли героев водили себя. Только в грезы нельзя насовсем убежать. Краткий век у забав, столько боли вокруг. Попытайся ладони у мертвых разжать и оружие принять из натруженных рук. Испытай, завладев еще теплым мечом, и доспехи надев, что почем, разберись, кто ты, трус или избранник судьбы, и попробуй на вкус настоящей борьбы. И когда рядом рухнет израненный друг, и над первой потерей ты взвоешь скорбя, и когда ты без кожи останешься вдруг от того, что убили его, не тебя, ты поймешь, что узнал, отличил, отыскал, по скалу забрал. Это смерти оскал, ложь и зло, погляди, как их лица грубые, и всегда позади воронье и гробы. Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока, а в борьбу не вступил с подлецом, с палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если путь, прорубая отцовским мечом, ты соленые слезы на ус намотал, если в жарком бою испытал, что почем, значит, нужные книги ты в детстве читал.